Всем привет, ребят, с вами Сахарочек. Сегодня я играю на острове Янтаря. И не просто так, потому что я пытался вывести чехарду. Соединил еще редкую, я думал, что не сразу больше. И получилась чехарда. Даже треугольник не получился на том острове. И что так долго? Блин. Долговато как-то, ребят, мне кажется. Я вообще на эти 4 острова не захожу, которые я купил новые. Мамонт. Давайте попробуем вычислить. Ну вот тут. Ну, спасибо за просмотр. Ребят. Сейчас стоп. Мы еще не доделали везде. Закончим. Остров фей. Тут вроде бы должен был двухэлементный у меня вывести. Вот он. Хиппити-хоп. И тут мухофлит. А тут давно уже двухэлементный. Вот через стекло. Еще одни. Ничего нет. Вот тут вроде бы кто-то есть. Я его за 1 ключ купил. Это была скидка. В час 1 кристаллик. Ну, почему-то мало, мне кажется. Бублин и так больше дают. Ничего. Вот сюда зайдем. Остров племен. Они должны дать, кстати, племенные награды. У меня 18 кристаллов. Мне надо где-то еще 1 кристалл, чтобы инкубатор или питомник улучшить. У меня чуть-чуть тут. Откуда у меня 12 миллионов с половиной? Не снимал немного. Может, у меня 4. Я не знаю сколько. 4 или 5 дней не снимал.